Ой, не знаю уже. Мы с вами общались однажды. Я вашу позицию прекрасно помню и знаю. Даже не знаю, что у вас спрашивать. Как бы все понятно. Можете меня что-то спросить. Ну, хорошо, спрошу. Вот тут сейчас много говорят о саммите в Будапеште. Что вы можете по этому поводу сказать? Ну, так отменили же его. Кто? Как кто? Трамп. Когда? Вы не в курсе, что ли? Вообще нет, Почему? когда он его отменял? Потому что он его не отменял. Ну, это, то есть Путин едет на саммит. Да, то есть сейчас согласуют сроки, отработают наши рабочие группы и будет сами. Рам что... сказал, что отменяет встречу с Путиным в Венгрии. когда а, он это сказал? Кому он это сказал? Вчера, по-моему. Это в новостях как? везде было написано. Надо в новостях говорят, это немножко не так официальных заявлений от правительства Соединенных да. Штатов, что Трамп это отменил, отменил все. Знаешь, если почитать Твиттер Трампа, то там такие качели, что мама не горюй. Сюда, да я понимаю, сюда. что качели, но Трамп отменил пока. Конечно. Я не знаю, может быть когда-нибудь будет позже, но пока не будет. Нет. Был, был телефонный разговор Лаврова с Рубио, значит разговор прошел. Тоже сейчас не работают... было, по-моему, Лаврова разговора. Был? И он даже рассказал, о чем был разговор. У него было интервью. А слушайте, большое... это новости двухдневные. Я уже забыла даже. Честно говоря, мне даже это уже ну неинтересно было даже читать. Что вам интересно? Ну, так я вам говорю, что все отменено. Все. Ну, я сейчас, не... Вот, если не поленюсь, найду. Ну, ну и что? Да. Ну и при чем тут этот саммит? Что? На что? Вы надеетесь на что? Вы думаете, что должно... Хорошо, допустим, этот саммит, э, ну, будет. И что? Я не понимаю. Ну, будем договариваться, как завершать этот конфликт. Ну, так Зеленский же сказал, что территории вам не будет отдавать. Но вы же понимаете, что его там никто спрашивать не будет. Ну как это не будет? Ну, если бы не спрашивали, то уже бы давно все решили и без Зеленского. Ну, не буду его спрашивать, потому что это лицо не самостоятельно. Mm -hmm. mm -hmm. Никто живет, не и... имеет права заставить Украину отдать свои территории. Такого Ник... никто не имеет права. А что значит право заставить? Если вам брижусь, потому что международное право запрещает это делать. Я вас умоляю что... про международное право. Вот я вас просто умоляю. Посмотрите на Израиль, где Израиль, где международное право. Почему Слушайте, вы так в другом месте? Не... вот, э, отказ от саммита мира в Будапеште. Вы после, вот у нас в новостях, я сейчас считаю сегодня, что после отказа от саммита мира в Будапеште э, россияне устроили очередной ночной террор украинцам. Убивали спящих мирных жителей, вот, Киева, Запорожья. Убили мирных жителей. М? Сколько мирных жителей погибло? Двое детей маленьких погибли. Вы сегодня а три беспилотника вот прямо по садику в Харькове попали. А, зачем? Детки да, были в садике. Да, в послушайте, Вся знаете в же, камуфляжи, не камуфляжи. Вы зачем запускали? Вы зачем напали на Украину и ракеты запускаете, и дроны? А, а, да, камуфляжи. И, То есть, есть вы четыре года камуфляжи не можете э, никак, да? Моск... Не... У нас не стоит задача захвата территории Украины. Ну, так вы четыре года воюете, с кому... там, там, не можете камуфляжи там, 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 не уничтожить. Так мы воюем, это не Украиной. Украины. Мы Слушайте, воюем с сколько этих камуфляжей в Украине? Что вы четыре года их не можете никак уничтожить? Камуфляжи уничтожаете, а хоронят почему-то детей. И сколько похоронили детей за все время? Тысячи. Вы зайдите на сайт ольга, ООН. Зайдите на ольга. сайт ООН и посчитайте, сколько Пойдите, погибло дойдите. детей в Украине Давайте, уже. Найдите прямо сейчас. Скажите мне прямо сейчас с сайта ООН, сколько там погибло. О боже. Я должна ну, вам что это делать? А вы ну, не понимаете, нужно. что дети гибнут? Что когда прилетает ночью в дом, то умирают люди и в том числе дети. Том, вы этого том, не понимаете? В том, что прилетает. Наша ракета... А, что? Или ваше... а, чьи а чьи же ракеты прилетают? Наши ракеты прилетают по промышленным объектам. По а, ну так, а вы представляете, какая там мощная можно. промышленность в Украине, что вы ее не можете уничтожить. Она наоборот. строил Советский Союз в расчете на то, что это будет территория, возможно, территория А что войны? же эта промышленность украинская только растет? Особенно оборонная. Так же вы да, ее уничтожаете? У вас шо? что? У вас вы что там, все согласны или Что? Что у вас выросло в оборонной промышленности? Ну как это что? Вы шутите, что ли? Что? У нас уже э, десятки беспилотников. Десятки беспилотников украинских. Ага, Только одних беспилотников. Почти ракеты, почти э, ракеты уже за 4 года создали фламинго ага. и поляны. Где, где фламинго? Где полинг? Все они к нам-то не летят? Как не фламинго, это не летят? не летят? Этой ночью летели. Так. Баллистика как? к вам летела Я... этой ночью. Потушили и брянскую. Брянскую ТЭЦ, Махачкала, Мордовия, Саранск. Беспилотники летят. Да. И ракеты тоже. Спутали. Ракеты ну, зовут... Даже запечатлели. Куда они прилетели? Э -э куда прилетели? В Махачкалу. В Махачкалу. Там Махачкалу. Не Летела ракета, да. Там махачкалинцы не заметили, что они туда что-то прилетали. Я сегодня с ними разговаривал. Послушайте. Сказали, послушайте. Я вам сейчас видео покажу. Это вам просто по телевизору не показали. Вы все скрываете. Давай Понимаете? я посмотрю. Послушайте. Мы мне. бьем по НПЗ. Понятно? По НПЗ. За последние месяцы Украина поразила только 13 НПЗ. Сызрань, Волгоград, Сарахтов, Ухта, Самара, Краснодарский, Рязанский, Афипский, Ильский, Ленинградская область, Башкортостане. А еще в НПЗ в Ростовской области, которая горела неделю. Вот в Феодосии, Феодосии горела неделю НПЗ. Вот на НПЗ и НПЗ вот стоит... этой ночью. Смотрите. На НПЗ. На НПЗ. Я закончу, потом вы продолжите. Обычно каждое НПЗ это несколько установок по перегону. Вы взрываете одну, и завод встает. Как по вашему Конечно. Что, Многие конечно. заводы ваши прекратили. А откуда тогда дефицит топлива? А кто вам сказал, что есть дефицит топлива? А, нету дефицита. Вы у Китая закупать будете уже топливо, бензин. Вы это не знали? Знал. А, нет у вас дефицита топлива. А очереди на заправках это что такое? очереди на заправках. Я вам сейчас видео покажу. От Крыма, Донбасса до ваших территорий. Так, мне. так, я не успеваю, группа, Подождите, сейчас покажу не, видео. Не, давайте, давайте. Слушайте по поводу украинских беспилотников, давайте. которые мы создали уже за последние три года. А -а -а. Нет, создали э, это вы до своих мыслей. Слушайте, не... беспилотники: Крапива, Дельта, mm -hmm. Мавик, Лелека, Пурия, МДАП, ТЛП, Марч, это... Марч. Дроны, это дроны. Доставляется на поле боя сотнями тысяч ежедневно. Понятно? ежедневно. А почему ежедневно? Почему ваши военные жалуются, что у русских беспилотников... Морские больше? беспилотники. Подождите, Магура это, и Си Бэйби. Это, это английские. Это что наши, вас... которыми мы потопили в ваш Потому черноморский мы, флот да, английские, английские. Пусть будут английские, но они вас, ваши корабли потопили. Это беспилотники, которые вырабатывают на украинской территории. А вы бьете куда-то и, и говорите, что вы там нам уничтожаете все заводы, а что-то только дети погибают. По детским дети? площадкам, по садикам бьете, по больницам. По каким садикам и больницам мы бьем? Так, что там точно? дальше вы хотели я забыла. Уточните, по каким детским площадкам мы били? В Кривом Роге. В Кривом что? Роге. Детская площадка. В этом детей году? Погибло. Вы забыли? Сколько детей? В, погибло? В апреле месяце. Сколько Де детей? Там, по-моему, 13 год. или 15 детей погибло. что ну, уточните. Вслед, как он, а он, какая он, разница он, вам? Хорошо. хорошо, давайте. Дети погибшие. Mm -hmm. В да. Роге. Да. А заодно посмотрите, какие, сколько погибло у нас от ваших беспилотников, гражданских. Давайте бы... а, посмотреть. Давайте. Вот Давайте мне. Последний, за последний год погибло почти 2000 гражданских лиц. Где? От ваших Где? Так вы же захотели, вы же объявили свою. Вы же нам геноцификацию, решили устроить, деметризацию. Так вот, Если так вам вот. Гражданских, вам гражданских убивать можно, а нам нет. да? Нет, нельзя. Гражданские Но страдают из-за вашего он, РЭБа, из-за вашего он, ПВО. Он, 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 Мы он, он, бьем он, он, по низким базам. А почему прилетают в высотные дома? Какие? Потому что беспилотник, которым управляют, Ваш рэп начинает работать, и он теряет ориентацию. И попадает куда угодно. Вы да не угодно. знали? Зачем Я ваш не знаю. рэп, зачем ваше ПВО так работает? А надо, надо да, беспилотник да, летит по... Да, беспилотники нет. летят по НПЗ. Нечего тогда включать рэп и работать. Зачем... зачем ваше ПВО так а зачем гиране делает? Гиране... Зачем, гиране... зачем гиране сбиваете? К чему это? Пускай летят куда надо. Куда они летят? Нет. У нас есть видео целенаправленные прилеты по вот в этот садик сегодня в Харькове. Покажаю, три, три беспилотика подряд. А по поездам Сумской области у поезд в Шостке. А хорошо, по зачем? Поездам. Зачем? А, по, в Краматорске, а в Краматорске по, э, по по автовокзалу, когда эвакуация проходила. Зачем? А ваша в Киеве, Ахмадет, зачем? В, Крама, в, Крама, в Краматорск, какая ракета прилетела? Точка У. Точка У, Её конечно, которая у вас и есть. Нет, ее итальянцы сняли и Сирийцы. А нормально. итальянцы сняли. То есть да. а в Грозном 99-м точка У чья прилетела по рынку? В Грозном? В Грозном девяносто девятом да. году в октябре месяце точка У на рынок прилетела центральный. Там погибли нас... больше ста человек. Кто туда, кто нас... эту точку У запустил? У нас... О, милая девушка, снято с вооружения. Кто в запустил точку у в 99 девятом году в Грозный? Запускал. По центральному рынку в октябре месяце. Кто не запускал? Кто? Запустил это, это. запустили утку в Украине. Нет. Информацию. Проверьте информацию. Проверьте. Вот, Проверьте. Когда... Проверьте. -го Грозный, октябрь месяц. Прилет У по рынку. Точка У у нас снято с вооружения 80. А, снято с вооружения. Нет, они у вас не сняты с вооружения. Вы ими пользовались. И в Краматорск прилетела ваша точка Краматорск У. Прилетела. Да. Точка да. У. Ваша. Хорошо. Да. А что мы по вашим вокзалам не пьем, а по своим? А, а что пока Путин не объявил СВО, стояли все города и вокзалы целые? И точки У никуда не прилетали. Ни по Мариуполю ничего не прилетало. Ни по Краматорску. Прилетал не пол, по да. Краматорску. По, по, по да, Донецку прилетали. Не прилетали точку АУ. Ага. Не прилетали. Где? Когда? По Донецку Где? Когда? По Донецку точки У прилетали. Когда? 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 С 14 под... по Когда? Тогда? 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 Ну, когда конкретно, когда прилетела точка У и куда в Донецк? Авиации как бомбили за Какой авиации? Какой авиации? Один единственный был авиаобстрел по Луганской ОВ, ОВА администрации. Там был штаб, там был штаб, там был штаб, там был штаб били не по мирным. По администрации били в Луганске, да, один раз, единственный. А по сугрессу кто бил? Вы по, Вы по пляжу Зугра. Да, это да. вы сами ее били, да. да, били, да. Папа, конечно. Бил, вы, убили, конечно, так как вы сейчас бьете. А кто сейчас по пляжам бьет? В Херсоне, в Харькове, кто бьет? Тоже Украина. Подождите, подождите, кто бьет с 2022 -го года? По маршруткам, по поездам, по больницам, по садикам, а маршрут... по детским площадкам никто, кто бьет? По маршруткам никто не бьет. Кромат... Вот смотрите, вы говорите, а что маршрут... в Донецке, а вы маршрут... говорите, что в Зугресе а по... на пляж, а Украина, маршрут... да, обстреляла? По поездам мы бьем. Украина обстреляла, да? Погибших пассажиров, а в Краматорске в 22 году опять Украина. Погибло. То есть получается Украина бомбила и в 14 году, и в 22 году. Только в Краматорске все знают, что это вы бомбили. Понимаете? В Краматорске все четко знают, что это ваша ракета. Что это вы сволочь. Вы устраиваете мирному населению. Понятно? Сейчас я тебе скажу, сколько там детей погибло. 4 апреля 25 -го года, 19.00 вечера. Ракета, выпущенная со стороны России, Взорвалась над районом жилой застройки в Кривом Уроге. Погибли 18 человек. Понятно? И это ваш! Это ваш! Детей это ваш! Ру! Ру даже! Это и даже Детей не наш. Сколько? Это Детей даже сколько? не наш. Сейчас, я тебе Детей. говорю. Смотри. Вот пишут. 68 человек тогда получили ранения. 68 человек! Ты представляешь? Девять детей погибли. Девять. Слушай, девять детей тебе мало? За одну секунду вы убили девять детей по детской площадке. Восемнадцать человек, девять детей, семьдесят четыре человека ранены. И это в спальном районе. Прилет ракеты. Слушай, мы живем в 21 веке. Что ты тут сидишь рассказываешь? Тысячи ракет запустили по Украине. Десятки тысяч. Куда вы их запускали 4 года? Вы же только что мне рассказывали Куда вы бьете? Куда а вы бьете, вас, я вас ваш спрашиваю. Не Нет, это не, рап... не рэп. Это целенаправленный прилет. Ты понимаешь, когда прилетает баллистика, или «Искандер». Ее очень тяжело сбить. Она подлетает просто за минуты считанные. Ее не... очень тяжело сбить. А кинжалы? А кинжалы, суки, вы запускаете ночью по домам, по украинцам. А по ТЭП зачем бьете? По электростанциям зачем бьете? Зачем бьете по электростанциям? Оружие. Чтобы оружие не выпускали. А чтобы оружие? Куда? Конечно. Да. Вы ага. боретесь, то есть воюете с мирным населением, да? Вы бьете по детским площадкам, по ТЭЦ, вы бьете по домам, да? Да? Лебяки, Это вы так лебяки, воюете за странки. Хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попало. Хватит курить, где попало. Курить... Наталья Селу, 100 гривен. Ой, слушай, Шийская, мне уже противно тебя смотреть. Не Ни совесть ничего. Что ты сидишь? Весь мир помогает Украине. ПВО дают, чтобы вы... Блядь, давай, иди